Всем привет! Меня зовут Катя, я из города Минска, и сегодня хочу посетить магазин Nelva, посмотреть осенне-зимнюю коллекцию. Я считаю, что Nelva это своего рода белорусский люкс. Очень интересные такие добротные вещи, именно добротные, и лекала здесь хороши. И вот, естественно, я уже в примерочной, вот пришла в таком пальтишке, джинсовом платьишке, и я давно запала на вот эти вот трикотажные костюмы. Начну с джемпера женского в 46 размере. Дороговат, конечно, 225 рублей для джемпера, но я очень люблю качество Nelva, и я скажу честно, я считаю, что эта одежда заслуживает этой цены. Вот параметры: 170 роста, обхват бюста 92, бедер 98, шерсть 50% и акрил 50%. Поэтому и такая стоимость. То есть в этом костюмчике будет не холодно. Я мерзлячка, поэтому, естественно, я насматриваю его. Брючки тоже примерю в 46 размере, потому что это все-таки трикотажный костюм, и нужно, чтобы было расстояние между телом и одеждой, как я люблю говорить. И вот так вот выглядит этот костюмчик на мне. Моя мама не заценила этот костюм, она сказала, что это как пижама, и что она бы никогда не взяла бы этот костюм, да еще за такую стоимость. Ну, мне, знаете, признаюсь, нравится, но мы же девочки такие, один день нравится одно, другое потом запал на другую вещь. Ну, и вот я решила все-таки примерить с джемпером подлиннее. Я люблю, чтобы вот такие брюки, они были прикрыты, все-таки причинное место, чтобы было прикрыто джемперочком. Этот джемпер стоит уже 210 белорусских рублей. Неплохо он выглядит, как видите, уже более скромно, конечно, не с этими ботинками, но вот единственное, что меня оттолкнуло, мне костюм понравился, что сюда надо подбирать какую-то обувь, а вообще в идеале это какие-нибудь такие меховушечки, да еще накину сверху оверсайз пальто, тоже в таком оттенке, это было бы идеально. Ну, нужно думать. Решила еще в другой цветовой гамме примерить костюмчик, тоже вот кофточку рассматриваю в таком вот цвете, и брючки, тоже 46 размер. Посмотрим, как будет с моим блондинистым цветом волос смотреться этот голубой цвет. Брючки стоят 185 белорусских рублей, также ниточки идут, и продают также и вешалочки, и вот так вот на мне выглядит вот эта вот расцветочка, тоже неплохо. Но вот я сейчас монтирую и вижу, что у меня внутри сильно не отзывается к этому костюму, просто вот ради того, чтобы согреться зимой. Он имеет место быть в гардеробе. Ну вот решила еще примерить в 44 размере кофточку, 46-го не было. И посмотрим, вот так вот смотрится более длинная кофточка, ну, какой-то вот немножечко детский сад напоминает, и какие-то они коротковатые, я люблю брючки подлиннее, мне кажется, меня толстит этот костюм, причем очень сильно. Вот брючки в 46 размере, вот такие вот параметры, и вот так вот они на мне смотрятся. То есть, ну, если брать брючки, то лучше брать, наверное, 46 размер. Я до сих пор не поняла, какие брюки мне лучше, 46 или 44. Все никак не могу догнать, скажем так. Ну, и со всех сторон пытаюсь рассмотреть, и вот такое вот будет сочетание. Если взять вещи в разных расцветках, ну, как-то неблагородно смотрится, на мой взгляд. Я так намерилась, решила посмотреть другие экземпляры, так как как-то костюм мне не откликнулся сильно внутри, хотя мне хотелось его очень померить в двух расцветках. Но здесь очень много одежды, покажу вам, почему я считаю Nelva белорусским люксом. Это действительно прекрасное лекало, здесь всегда подкладочки, все качественно шито, вы никогда не напоритесь на какие-то некачественные вещи. Вот честно, 100% даю, у меня все качественно. Я дальше покажу всю свою коллекцию Nelva. Вот посмотрите, какие просто богатые блузки одел, и ты уже украшена, без драгоценностей, без ничего. Вот сейчас в тренде заметила вот такие вот костюмы, и посмотрите, какая здесь фурнитура, прям перламутр.
такой миленький костюмчик, но я понимаю, что мне его надевать некуда. А вот это вот есть куда надевать. Мне понравился этот цветочек, но я не люблю эту расцветку. Здесь все достойно внимания. Даже вот есть такие маечки с рельефом нашей Белоруссии, то есть в виде кленового листочка. И обратите внимание на вот эти вот блузочки, они из шелка. То есть здесь в составе есть шелк и спандекс. Они не сильно дешевые, но в то же время и не сверхдорогие. И вот, как всегда, у меня, когда я выхожу из магазина, мне что-то западает. Мне понравились эти брючки из такого трикотажа. И вот эта вот блузочка с кофточкой, вот это сочетание, фурнитура. Ой, такая красотища. Да, стоимость высокая для белорусской одежды. Мы привыкли, что она более дешевая, но эта одежда, она очень качественная. И мне нравится еще сочетание брюк, которые я мерила, вот с этой кофточкой в ромбике, ну, как-то не запало. Всем снова привет! Я вот походила по магазину Nelva и вспомнила о своей коллекции одежды, ведь я в этот бренд одеваюсь уже давно. Очень мне нравится его позиция, но в последнее время я перестала отовариваться в этом чудесном магазине, потому что, во-первых, очень высокие стали цены, и второе, то, что там очень много именно одежды, которая в деловом стиле. А я все-таки уже поменяла работу. В принципе, и раньше я надевала на себя белый халат, я работала в лаборатории инженером, проводила поверку, калибровку измерительных приборов, и мне не было нужды в строгой одежде, но все же, даже под халат я пыталась даже вот такие вот платьишки надевать, более строгие. Кстати, сегодня, так как после похода в Нелву у меня появилось вдохновение показать вам всю свою коллекцию от этого бренда, ведь этот бренд все-таки заслуживает того, я считаю, что это своего рода белорусский люкс, и я отдыхала и в Италии, и была в Милане, и знаю, что там чудесные и лекала, и пошив, но знаете, я скажу вот от всего чистого сердца своего и искреннего, то, что мне все-таки нравится наш белорусский бренд Nelva. У него потрясающие лекала, потрясающие ткани. Не знаю, где они берут фурнитуру. Фурнитура тоже изумительная. Но даже посмотрите вот на это платье. Ему уже лет 10, но оно до сих пор актуально. Вот его изюминка. Это просто какая-то вот Франция или Франция отдыхает. Неправильно я выразилась, не какая-то Франция. Я уважаю французский шик, французскую культуру, но все же я считаю, что белорусский бренд Nelva может посоревноваться и с итальянской, и с французской одеждой. Напомните еще какая славится. Ну вот я все расхваливаю. Давайте я покажу всю свою коллекцию. Вот даже сегодня у меня новый такой вот фон, скрипит немножечко пол, а может и немножечко. Извините, если что-то не так со звуком. Дело в том, что я не могу прицепить микрофон. Я в платье, мне нужно двигаться и показывать одежду, поэтому как есть, так есть. Ну, я думаю, вас вот эти технические подробности не должны волновать. Открываю свой шкаф и буду вам показывать всю свою коллекцию. Открою только эту половинку. Вот тут я развесила, и я обратила внимание, что оказывается у меня так много одежды Nelva. Посмотрите, если ее развесить, то вот до этих белых маечек это все одежда Nelva. Я просто была потрясена, что у меня ее так много. Думала, сейчас быстренько так сделаю видео, но быстренько не получилось. Ну и давайте перейдем ближе к делу. Первое. Я начну с теплой одежды. У меня есть вот такой вот, не знаю, как его назвать, наверное, кардиган. Я не фэшн-блогер, но я очень люблю одежду. И вот это вот кардиган Nelva, здесь вот даже они вешают вот эти вот металлические штучки, 44 размер.
И очень качественный кардиган. Кажется, все тут обычное, то есть вот эта вот база такая, пошив необычный. Я буду вставлять ролики, где я примеряю этот кардиган. И вот такая вот здесь изумительная спинка. Она потрясающая, причем здесь написано Intuition. То есть интуиция, наверное, как у лисы, и вот сразу вот эти вот мелкие детали, они просто покоряют. Это восторг мой, как дизайнеры работают над одеждой Нелва. Я не знаю, как они это могут. Как видите, я ничего не купила, но еще думаю, может быть, что-то и куплю. Но я восхищаюсь экземплярами одежды от этого бренда. Я ни в коем случае его не рекламирую, просто хочу обратить внимание на него. Если вы будете в городе Минске, обязательно зайдите в эти магазины, особенно если еще дресс-код требует какого-то строгого костюма. Но у них есть и строгая одежда и для офиса, и для жизни, но все равно она такая одежда уже презентабельная, такой белорусский люкс, как я бы назвала. Значит, 44 размер, вот он идет как по мне. У меня мерки, я скажу, грудь у меня маленькая, 84, то есть 84 в обхвате, может быть 86 от силы, талия где-то 66, бедра 97-98, когда худею 96, ну вот в таких пределах. 44 ношу, 46 размер, но я покажу разную одежду в разные периоды своей жизни, так как всей этой одежде уже около 10 лет и менее. Вот. Значит, что касается материала, так как я девушка 37 лет и обращаю внимание на материалы, то здесь акрил 85%, шерсть 10% и, внимание, ангора 5%. Поэтому я и причисляю эту одежду к люксу. Все-таки это уже такая одежда действительно класса люкс, они добавляют такие материалы. Также здесь есть в этом кардигане поясочек вот такой вот, все как положено. Я люблю этот кардиган, но дело в том, что я до такой степени мерзлячка, что я его не знаю даже когда носить. Вот в переходный период, с весны на лето, может быть, накинуть вот на джинсы клеш, какую-нибудь маечку, и будет чудесно. Любая сумка подойдет. Вообще рекомендую иметь вот или пальто в таком оттенке, оттенок какого-то вот топленого молока, а может быть и не топленого, наверное, нет, какой-то телесный такой оттенок. Люблю этот кардиган. Переходим к следующему экземпляру. Вот такая вот у меня есть, то есть такой вот свитерок. Извините, что он в таком состоянии, но он такой заношенный, я его так люблю. У нас осенью, зимой и весной холодно в Минске, поэтому вот эта одежда, это база. Тоже посмотрите, какой здесь элемент, но элемент уже немножечко застирался. Вот такая вот, я не знаю, что это за зверек, а может быть это птичка, сова. Вот так вот она выглядит. И до сих пор, даже я не знаю, сколько этот свитерок пережил стирок, но он до сих пор вот сохраняет свои качества. У меня даже здесь какая-то дырочка образовалась. У меня мама дизайнер, модельер-дизайнер по образованию, и она мне даже вот эту вот дырочку так незаметно зашила, и что я даже не знаю, где она находится. Это у меня размер 44 тоже. И тогда не было моды на вот этот оверсайз, так бы я взяла, наверное, 46-й. Извините, материал тут стерся, застирался, поэтому уже не прочитаю. Но это лично мой свитерок, он был в коллекции давно, но очень его люблю. Он такой слегка удлиненный, но причинное место не прикрывает, но все же очень интересный. Кажется обычный, но с такой вот изюминкой. Также у меня есть вот такая вот кофточка, не знаю даже как назвать, может быть это какое-то худи, если по-новому выражаться. Вот такая вот изумительная, уже вот этот принт, и посмотрите, какая фурнитура. Это просто чудеса чудесные, какое-то вот прям ювелирное качество пошива. Я обалдею и от этого рисунка, и от этой вот фурнитуры. Это просто восторг. Также мне нравится здесь вот эта вот спинка, она тоже чудесно выглядит, изумительная.
И я скажу размер, покупала я эту кофточку, фуфайку, может быть, в 48 размере. Я была беременна вторым ребенком, и мне нужно было что-то купить. Значит, у нас это тоже идет, материал не прочитаю, нет, еще не застирался. Основная ткань хлопок 70% и полиэстер 30%. Вот такая вот штучка. Если кто-то любит оверсайз, то лучше покупать, конечно, размер 48, если вы носите 44. Ну вот у меня получилась такая кофточка на каждый день. Мне она очень нравится, она такая миленькая. Вот эти цветовая гамма мне очень нравится. У меня какая-то любовь вот именно к таким вот кремовым оттенкам. Следующая теплая вещичка. Это вот такая вот вещичка. Ее ненавидит моя мама. Она говорит, что я как цыганка. Тоже покупала, когда была беременна вторым ребенком. Это 48 размер. И я сейчас скажу, какая здесь ткань. Потому что это очень важно, потому что здесь вот стоимость этой одежды, она обоснована именно вот этими вот принтами, фурнитурой, вышивкой, аппликацией, поэтому и цены более такие высокие, чем у другой белорусской одежды, например, у ЛМ. Здесь состав уже полиэстер 78% и вискоза 22%. Я когда-то очень увлекалась вот этими вот басками. Я от них просто балдела. А здесь еще вот эта вот кофточка, она сделана, она удлиненная. То есть не то, что баска, она идет чуть ниже груди, а она идет... Получается, что даже можно прикрыть причинное место. Очень мне нравится, и хоть она в 48 размере, я ее до сих пор надеваю, потому что, как вы видите, сейчас нет такой актуальности на вещи вот прям вот по фигуре. Хотя самое главное, чтобы костюмчик сидел, но все же. Зато в этой кофточке себя приятно ощущать, она удобная, здесь цвет красивый, и люблю ее сочетать со своими золотыми серьгами с раухтопазами. Есть у меня такая фишка, вот прям без раухтопазов я эту кофточку не представляю. Ну вот можете посмотреть, очень интересная, может быть цвет немножечко яркий. Ну вот так вот сделаем. Следующая у меня вот такая вот, знаете, какая-то новогодняя ледяная тематика. Вот такая, то есть вот такой вот гольфик. Очень здесь нежный узор, тоже обратите внимание, можно сказать, ювелирная работа. Здесь вставлены и вот эти вот стразики. Причем вот этот гольфик, он такого вот белого оттенка, молочно-белого. Здесь не кристально-белый цвет, а именно молочный оттенок. И даже много стирок пережил этот гольфик, но он сохранил свою какую-то вот элегантность, и мне нравится здесь вот обыграно, то есть не только снежинка, но и камушки, моя тематика. Я Jewelry Addict, помешана на ювелирке, и здесь вот прям гимн моего канала, можно так сказать. Значит, и, конечно же, я хочу обратить внимание на состав. Извините, состав не скажу, обрезала бирку. На меня это не похоже, но мне, наверное, показалось, что просвечивает бирка, будет некрасиво, поэтому я ее обрезала. Но он такой приятный, он такой нежный, очень люблю этот гольфик. Следующий гольфик, это база, базой погоняет. Просто мне нужно было купить какой-нибудь черный гольф. И, естественно, я захотела качества и отправилась в Нелву. Это гольфик в 46 размере, но он не простой. Здесь есть такая вот изюминка, фишечка. Вот такая вот здесь лейбочка. Причем здесь сделана под перламутр. Просто изумительная тоже ювелирная работа. Надеюсь, видно. По-моему, написано «Эйфория», и такой здесь милый горошек. Я балдею. Конечно, дизайнеры у Нелвы, разработчики вот этого дизайна, они боги, я считаю. Уважаю этот бренд, и всегда, если я покупаю там одежду, я чувствую себя
вот дорогой женщины. Пусть наряд может быть и не такой вот там кричащий, не такой сексуальный, но он прям вот дышит качеством. Следующая тепленькая вещь — это вот такая вот кофточка. Причем у моей мамы есть такая кофточка и у меня. У Нелва, кстати, отшивает и большие размеры, и малые размеры, поэтому там может одеться любая красивая женщина в любых размерах. Любить себя надо в любом размере. Потому что мы женщины, мы красивые по любым параметрам. Значит, в чем ее фишка? Тоже обратите внимание на вот эти вот элементы. Опять все здесь вот такие вот, здесь шарики красивые под перламутр, везде вот эти вот камушки. Она уже ношеная. Видно, что эта вещь носилась, если так присмотреться. Хотя это 44 размер. И я бы вот сейчас, наверное, взяла 46 размер, а сзади, посмотрите, у меня фамилия Андрец, и здесь буквочка А тоже стразинами выделана. Я балдею, и, конечно же, состав. Я стирала ее мало раз. Здесь акрил 40%, хлопок 30%, вискоза 20%, нейлон 7% и ангора 3%. Стирать можно при 30 градусах руками. Очень интересная вещь, такая элегантная, с обычной черной юбкой будет смотреться. Ну, у меня раньше надо было одеваться более так строго. Также есть у меня вот такая вот невероятная вещь, не знаю, как назвать, то ли платье, то ли такая удлиненная кофточка. Люблю такие вещи. Это 46 размер, хотелось посвободнее. Здесь, посмотрите, просто изумительный принт, он волшебный. Даже, по-моему, у ювелирного дома Кабаровски российского есть какие-то украшения с птичкой, похожие вот в клетке. Или, может быть, я видела на Алиэкспресс какие-то интересные такие украшения с камнями такими, горным хрусталем или аквамарином таким вот выдолбленным, не в ограночке, а выдолбленный такой образец, извините за мой сленг. Я иногда слова сама создаю, представляете? И здесь еще фишка, это вот такая вот спинка с пуговками, тоже интересно. То есть они продумывают до деталей, до каждой детали. Ну, это обычный, наверное, такой вот трикотаж. Не знаю, сохранилась лейба, значит, это нет, это вискоза 76% и 24% полиэстер. Не все так просто. То есть очень интересная вещь, люблю и балдею от их принтов. Свет меня, конечно, немножко напрягает. Я не специалист по выставлению света, но что-то с этим надо делать. Значит, дальше переходим. Вот такие у меня есть брюки. Дело в том, что у меня муж очень любит, когда на девушке надеты вот такие вот брюки. Он считает, что это сексуально, это красиво, это бросается в глаза. Но вот я больше люблю ощущать себя в других брючках, или посвободнее, или, может быть, просто выбирать, если облегающие, то лосины. Или леггинсы. А если уже широкие брюки, то какие-нибудь прямые, в пол, палаццо. Такие брючки не очень люблю. Мне в них как-то не очень комфортно, хотя они мне по размеру. Брюки просто умопомрачительного зеленого оттенка. Это стильный оттенок, он отлично сочетается с таким бледно-розовым оттенком. Я еще покажу маечку. Шло с вот этим вот поясочком. Очень стильно, все обыграно. У меня это, сейчас посмотрю, какой размер. Сниму эту вешалку. Значит, размер у меня это, значит, рост 170, обхват бедер 98 и обхват талии 71. Вот такой вот размер. Они лежат превосходно. Здесь вот так вот обыграна попа, если по-простому выражаться. Очень интересные брюки, мне они очень нравятся, они качественные, но они требуют завершенного образа, то есть или какой-то блузки. Вот просто так не наденешься, нужно все-таки здесь уже так задуматься. Но смотрится изумительно. Я в основном их носила вот с этим вот гольфиком белым, со снежинкой, со стразами.
Ну и вот мне нравится сочетание такого вот зеленого оттенка, глубокого, именно с розовыми вещами. Это смотрится так вот изысканно, на мой взгляд. Положу здесь брючки. Следующие мои безумно любимые брюки, я их очень люблю, обожаю. Им много лет, они с завышенной талией, обожаю вещи с завышенной талией, вот. Такая красота, это просто изумительные брюки, они на все времена. И вот так вот они смотрятся сзади. Я всегда получаю комплименты, когда я в этих брючках. Просто разработка невероятная, лекала невероятные. Я от них балдею, видно, что над этими брюками думали, что их... Так, разрабатывали эту модель, обожаю, люблю и не могу даже об этом молчать. Самые любимые брюки, если за брюками, то в Неллу. Если за качественными, сверхкачественными брюками, то в Неллу. Это просто изумительно, это их фишка. Также у меня, так как я было время балдела от вещей с завышенной талией, то у меня есть и юбочка с завышенной талией. Вот так вот она выглядит, вот так вот выглядит сзади, тоже изумительная юбка, карандаш. Пошита она просто невероятно. Это 44 размер, а брюки я не сказала. А брюки это у нас 170 рост, обхват бедер 98, обхват талии 70. И здесь материал указан, наверное. Здесь уже материал у брюк полиэстер 71%, вискоза 22% и спандекс 7%. Стирать, наверное, руками, не четко видно, но, по-моему, я их стирала. Что касается юбочки, то вот эту вот часть можно снять, и получится просто обычная юбка-карандаш. Я даже при вас расстегну одну часть и покажу. Вот, отстегивается, остаются такие вот пуговки. И посмотрите, что здесь внутри. Вот такая вот подкладка в мелкий горошек. Изумительно. Я просто в восторге от этой одежды. Каждый раз, когда туда захожу, я восхищаюсь. Я не восхищаюсь такими брендами, как Massimo Dutti, там, Zara или какие-то сверхкачественные. Джерри Вебер, насколько помню, Марко Поло. У нас есть эти бренды, но если покупать, я пойду в Неллу. У них очень качественная одежда, качественная подкладка, качественные ткани, все изумительно. Я не зачитала, кстати, у юбки. Про брюки я зачитала, а у юбки состав полиэстер 48%, вискоза 48% и эластан 4%. Вот такая вот юбчонка, очень ее люблю. Она вот уже в 44 размере, как я понимаю. Люблю вещи с завышенной талией, причем и джинсы, и у них сейчас в ассортименте представлены классные брюки, просто восторг. Также у меня есть вот такой вот костюмчик. Я неровно дышу к костюмам с шортами. И у меня есть два костюма. Один от бренда Elema и второй вот от Nelva, черный. Тоже просто изумительная вещь. 46 размер. Значит, здесь видите, какая подкладка, тоже в горошек, тоже вот эти вот детали. Все до мелочей проработано. Такое сердечко красивое, все качественное. Поясок тоже с умом сделан, то есть вот такой вот на резиночке. Ничего не надо допокупать, ничего не надо думать. Причем вот этот костюм, это рост 170, обхват бюста 92%, обхват бедер 98 сантиметров, не процентов, хлопок 97% и эластан 3%. Для лета то, что надо. Куда угодно можно пойти в этом костюме. Я не показала шортики к нему. Причем эти шортики можно попутать с юбкой, как сейчас модно. То есть этому костюму тоже лет 8, но он до сих пор актуален. Вот такие вот шортики игривые. Мне всегда нравились такие фасоны. Вот так вот сзади. То есть юбка-шорты. Они не сильно короткие, но и не сказать, что они удлиненные. Они короткие, они действительно короткие, и я их очень люблю. Что-то не могу найти, наверное, бирку я срезала.
Поэтому не буду говорить размер, но его размеров этих нет. Если вы такого же размера, как я, то лучше 44-46. Если оверсайз какие-то кофты, то 48. Решила подколоть уже волосы и буду дорассказывать. Теперь переходим к таким вот моим блузкам от этого бренда. Как я сказала, у них в основном направленность на такой деловой, офисный стиль, но и стиль casual тоже есть. Вот такая у меня есть, кстати, блузка. Она в таком французском стиле. Я в нее влюбилась, в нее влюбились все члены моей семьи. Здесь и красивый оттенок. Извините, кстати, что у меня разные вешалки. Тут есть вешалки и колхозные, и не колхозные, но я не до такой степени уже правильная. Я вообще считаю, что не нужно стремиться быть идеальной, нужно стремиться быть что-то среднее выбирать. Поэтому у меня не все вешалки одинаковые, но я буду стремиться к этому. Когда переломаются все, куплю все одинаковые. Поэтому будут разные вешалки, но зато так вот получается разнообразно. Значит, у меня эта блузка в 44 размере. Вот так вот здесь горлышко сделано. Я, естественно, покажу, как она выглядит на мне. Вот такие вот рукавчики. Это такая красивая, воздушная, нежная, женственная вещь, что просто готова петь ей оды. И этот рисунок, вот здесь я бы сказала, вот белорусская мода по-французски, или как сказать, французско-белорусский шик, или когда белорусская одежда превосходит французскую, но я просто в восторге от этой блузки. Она невероятная, и оттенок, и ткань, к сожалению, бирку срезала. Я очень люблю эту блузку, буду носить, она на все времена. Одна из самых моих любимых вещей. Также даже есть у меня вот такая вот блузка, она очень старенькая, но до сих пор, видите, в пакетике. Даже от нее вот эта вот фирменная вешалка. Если вы покупаете вещи в Нелва, то вам дают и вешалку. Вот такая вот блузка, посмотрите, воротник разный. На одной стороне он сглаженный, на другой стороне остренький. Вот такие вот пуговки, вот эти вот все вещи воздушные, зефирочные, рукавчики красивые. Она удлиненная, можно носить с лосинами. У меня были лосины или леггинсы от Нелва, такие блестящие, раньше были модно. Но они сносились, представляете? Вот так вот выглядит задняя часть, умопомрачительная вещь, она такая стильная. У меня была блузка от известного в одном магазине, у нас есть магазины очень дорогие, Align называются, в городе Минске, есть там, где обувь продают, и есть там, где одежду. Так вот, вот эта вот блузка, она может посоревноваться с блузками в этом магазине Align. Это высший пилотаж. Все, больше говорить ничего не буду. Следующий высший пилотаж, это вот такая вот блузка. Очень красивая, строгая, и она невероятная. Значит, что касается этой блузки. Эта блузка, здесь полиэстер 100%. Но несмотря на это, я в ней не задыхаюсь. Какой-то качественный полиэстер. То есть Нелва даже вот эта вот ткань, превосходная. Вот такая вот спинка. Это не просто масс-маркет, а действительно все продумано до мелочей. И даже есть лента. Можно повязать на горло, чтобы сделать более торжественный такой вот вид. А можно эту ленту повязать на талию. И все будет чудесно. Я обалдею и от этой блузки. Ее сочетаю, кстати, со своими любимыми брюками от Нелва всегда в черном цвете. И тогда я одета с изюминки, я так считаю. Вот с этими строгими брюками, с завышенной талией я ношу эту блузку, и все смотрится чудесно. Невероятный пошив, невероятное качество. Я каждый раз восхищаюсь мастерству пошива в Нелва. Кстати, она 42 размера, эта блузка. Следующая блузочка. Я все вещи от Нелва могу назвать очень качественными и высшим пилотажем. Я в восторге. Я действительно обожаю этот бренд и считаю, что даже цены, они обоснованы.
Но сейчас дороговато все-таки вот так вот пойти, просто так купить. Должен быть повод, или день рождения, или какой-то праздник. Ну вот есть еще у меня такая блузка в 42 размере, она тоже безумно классно пошита. Этой блузке уже лет 5, то есть она помоложе других вещей, но она очень красивая. Здесь вот такие вот висюлечки красивые. Они хоть и сделаны с золотом, я золотую фурнитуру не люблю, но мне все равно нравится. Есть зато повод надеть золото под эту блузку. Она летящая, она воздушная, тоже можно ее надеть и с юбкой Нелва с завышенной талией, и с брюками Нелва с завышенной талией, и с этими брюками глубокого зеленого изумрудного оттенка, и все будет чудесно. Значит, что же здесь на бирке написано? Полиэстер, основная ткань 100% полиэстер. Но, несмотря на это, в этой блузке легко дышится. И вот в этот раз я 42 размер купила, и хорошо. То есть нужно все равно примерять. Иногда 42 размер лежит очень хорошо. Также есть у меня вот такая милашечная блузка, которую я думаю даже передарить, потому что мне кажется, мне уже не по возрасту носить вещи вот с такими вот бантиками. Вот такая вот она красивая, тоже идет вот с такой лентой, 44 размер. Вот такая вот здесь спинка. Я даже хочу показать вам этот невероятный рисунок. Это такое милашество. Это просто для души и сердца. Ну разве в это нельзя влюбиться, в этот принт? Наверное, я никому не отдам. Опять моя любимая здесь басочка, то есть вот этим пояском можно повязать. Басочка будет смотреться более эффектно. Но меня стали раздражать вот эти вот бантики, но в них тоже есть фишка. Здесь тоже бусинка, все до мелочей продумано. Даже здесь пуговки, они переливаются. То есть такая вот блузочка для принцесс. А какой пошив? Ну вот тут вообще не пахнет никаким бюджетом. Она хоть и сделана, значит, какой же здесь состав? Я отрезала. Она не из дорогого, сверхдорогого материала, но как же она пошита, как же подходит этот пошив к этой ткани. Вот эти принты просто, они же никому не видны, видны только мне. Они изумительные. До совершенства отработаны все образы в Нелве. Я не знаю, это видео просто какой-то дифирамбы, я только и пою Нелве, но действительно одежда изумляет. И я даже уже хочу в магазин что-нибудь купить. Мне прям захотелось. Вот еще есть такая у меня зефирка. Здесь вообще не придраться. Это 44 размер Нелва. Здесь даже без слов. Это красиво, это воздушно, это как у принцессы. Всегда эта блузочка будет смотреться выигрышно во все времена. Естественно, я ее никому не отдам. Мне здесь нравится и дизайн, и пошив, и все здесь изумительно. Она украсит любую женщину. Теперь рубрика платьев. Вот это платье на мне. Очень мне оно нравится. И также вот это вот платье я покупала, когда только родила второго ребенка. Я была, как вы понимаете, более крупных размеров. Купила это платье в 48 размере, но я его покупала с расчетом на то, что я буду его носить и после, не только вот когда я пополневшая. Ну, оно так вот, моделька здесь и сделана. До сих пор я его ношу. Тоже обратите внимание на вот эти вот украшения. Они все изумительные. Восторг, качество просто изумляет. И вот и не просто так цветами расшито, а здесь вот все продумано, как они расположены, все как надо. Вот такая вот эффектная завлекалочка, спинка, тоже красиво смотрится. Очень люблю это платье. Размер я сказала. Также во всех платьях есть подклад. То есть это не просто шьют так, а здесь везде все разработано. Вот обратите внимание. До такой степени, то есть здесь видно, за что платишь деньги. То есть и за
разработку, и за дизайн, и за фурнитуру, и за детали. Что-то я не могу найти. Вот, нашла лейбл. Значит, здесь у нас получается, что рост 170, обхват бюста 96%, можно стирать при 30 градусах. Основная ткань полиэстер 100%. Что касается подкладочной ткани, то полиэстер 95% и спандекс 5%. Все как по ГОСТу, все как положено у нас у белорусов. Также есть у меня вот такая вот морская тематика. Это платье вообще еще со времен, наверное, открытия Нелвы, когда она появилась в торговом центре столицы. Очень много лет этому платью, но до сих пор, когда мы едем отдыхать, я беру это платье, и оно смотрится сверхэффектно. Оно действительно эффектное. Вот такой вот здесь низ. Здесь куда ни посмотри, везде эффектно, красиво тоже. Уже тогда было все проработано, но тогда Нелва стоила дешевле. Это платье у меня, не помню, вот тут размеры написаны, бирка даже сохранилась. Значит, вискоза 94%, ПУ, полиуретан 6%. Стирать ручками, потому что здесь много разных деталей. Вы видите сами, что здесь и стразы. Ну, платье такое своеобразное, но есть в нем стиль. Я его носила на шпильке, босоножки у меня были с такими вот тоже стразинами, дорогие итальянские были босоножки. Но обращаю внимание, что раньше Нелва, то есть больше 10 лет назад, она была более доступная. То есть можно было просто, вот если посещаешь торговый центр, пойти купить себе платье или два платья, что мы и делали с мамой. Мама у меня в большом размере, она там находила потрясающие вещи, и я находила умопомрачительные вещи, которые актуальны до сих пор. Также у меня есть два платьишка, которые я покупала на беременность, когда была беременна первым сыном. То есть, как видите, что Нелва меня сопровождает во все периоды. Значит, вот это была такая тройка. То есть, были такие штанишки ниже колена, вот в таком оттенке, мольтон, этот оттенок называется. И также вот это платьишко и вот эта маечка. И все изумительно. Давайте рассмотрим маечку. Хоть это просто маечка, но посмотрите, как она интересно сделана. Очень ее люблю. Хоть я короткие майки не люблю, эту люблю. И вот такая здесь спинка. Тоже все разработано. Не просто обычная майка. Так как я была беременна, то я покупала в 48 размере вещи. И вот ношу даже после беременности. Обхват бюста 96%, рост 170, хлопок 95% и полиуретан 5%. Вот такая вот маечка, веселенькая, жизнерадостная. Очень мне нравятся вот эти вот зайчики. Ну вот представьте, это больше 10 лет назад такое качество. И здесь вот не просто так рисунок, а здесь нашивка, и здесь и вышивка. Все как положено. Что касается этого платья, оно тоже на первый взгляд может показаться таким домашним, но сейчас я его и ношу дома. Но оно тоже сделано изумительно. Здесь качественная фурнитура, вот эти пуговки черные, матовые. Также здесь вот эти зайчики. То есть эта тема зайцев поднимается, и когда вот на беременной женщине это смотрится очень мило. Вот такая вот здесь тоже деталька. И спинка тоже изумительная. Вот тоже зайчик. Это платье прошло много стирок. До сих пор оно, мне кажется, сохранило свой статус и нормально выглядит. Дома носить качественная вещь. Тем более, если знать, сколько Нелва сейчас стоит. Тогда, на мой взгляд, тогдашний, мне казалось, что это недорого. И сейчас покажу, ну, такие маечки прекрасные. Первая маечка, они висят друг на друге. Вот такая вот. Посвящена ранней весне. Эти котики, это просто шедевр. Шедевр. Я в таком восторге от этой майки. Она, помню, тогда уже была дорогая. Тогда повысились цены, но вот за это качество... А спинка какая продуманная, видите? Кружево, бантик сверху, все до мелочей.
И вот вешалка, кстати, это тут следующая майка идет, буду тут ее держать, потом покажу. Вот такая вот вешалка белая, могут и такую дать. У меня эта майка, она в размере, значит, где здесь подписано, 44-м. И здесь у нас уже идет материал, самое главное, из чего шьют майки. Вискоза 92% и полиуретан 8%. Очень люблю эту майку. Я ее увидела и сразу влюбилась. И мне было плевать, дорогая она или дешевая. Особенно еще мне нравится, посмотрите, эти детали. Я их прям вам все покажу. И вот эта вот розочка пришита. То есть ее хочется, эту майку, рассматривать и рассматривать. И так как я люблю разные камушки, украшения, то здесь это просто... песня. Весенняя песня, весенняя рапсодия, котики, веточка. Вообще моя любимая пора года это весна ранняя. Обожаю. А эту маечку мне подарила моя мама. Она называется I'm a Princess. Тоже очень милая. Она уже удлиненная. И посмотрите, здесь написано I'm a Princess. Она тоже, видите, какая красивая девочка. Тут очень много камушков. I'm a princess. А на обратной стороне собачка. I'm a princess too. И тоже с камушками. Вот такая вот спинка. Сейчас сфокусируется. Вот такая красота. И еще мне нравится здесь деталь, что вот здесь можно завязать бантик. Тоже будет изумительно. То есть вот такие вот... Ну, у меня нет слов. Это 48 размер. Мне покупали после рождения первого ребенка, как подарочек мама подарила, чтобы у меня поднялось настроение. Здесь состав вискозы 94% и полиуретан 6%. Стирать вручную, потому что, как вы понимаете, очень много вот этих вот стразиков, камушков под жемчуг. И даже вот эта надпись, она тоже с камушками. Очень такая филигранная работа. Вот и все. Закончилась одежда от Нелвы, неожиданно для меня. Я даже уже думаю, может быть, мне стоит пополнить свой гардероб, как-то его осовременить более актуальными моделями. Все-таки этой одежде уже много лет, но она мне до сих пор не надоела. Я очень люблю этот бренд и просто от души советую вам посетить магазин Нелва. Я бы не сказала, что там уже сверхвысокие такие цены. Я все показала, сколько стоит. Но для белорусов это высокие цены. Для, наверное, других стран не такие уж и высокие. Но я очень люблю одежду от этого бренда. Также я знаю, что у меня на работе еще есть жилетка с искусственным мехом. Это был умопомрачительный комплект. Я купила платье со вставкой из искусственной кожи, такого горчичного оттенка, и к нему жилетку. Жилетку я вам покажу, засниму, как она выглядит на мне. Там тоже изумительная работа. Каждая деталь проработана, и задняя часть, и внутренняя часть, и подкладка, и мех качественный, хоть искусственный, но там потрясающе. И верхняя одежда есть в Нелве. Вот я подумываю, может быть, мне от Нелвы приобрести пальто или пуховик. Они даже этими вещами занимаются. Надеюсь, вам понравился обзор магазина Нелва, а также мои впечатления от одежды Нелва. Как видите, я ношу каждый день практически этот бренд, и мне он нравится. Только я до сих пор так и не поняла, как правильно его произносить. Нелва или Нельва, потому что слышала и так, и так. Будет очень интересно послушать в комментариях и вообще ваши отношения к этому бренду. Может быть, вы носите что-нибудь, а может быть, вы только в первый раз узнали, поэтому это будет для вас открытием. Пока-пока, всем желаю приятного времяпрепровождения, приятных покупок, и чтобы все способствовало тому, чтобы вы могли себя баловать и радовать. Пока-пока, увидимся в следующих видео, уже скучаю.